Украина. И что? Меня останавливал полицейский. Без думаю, что... Мне не интересно ваш. Зараз вместе проходите, а не... Там мне все равно есть причина остановки. Спильная, СБУ, не без разницы. Есть есть закон, надо, надо <coughs> по закону все действовать. Вы меня остановили, почему? Я же вас не запринял, есть, почему? вы меня остановили, ну он остановились? Да. Зупини По какой статье? По какой статье вы меня зупинили? Эдвицы 14.56. Есть 35 статья. 35 предложение. Там 11 пунктов. 11 пунктов, 35. На какой? Ну, на какой пункт вы отсылаетесь? Двигаться, вы запытали, вы поставили... Танец пербин, но він вам відповів. То, что вы знаете, 35-я статья, он. Ну, я с вами не вам разговариваю, мне полицейский вообще-то остановил. Да, я с проведенной службой спеки Украины. Ну, да мне все равно. Все я имею право проверить ваши документы. Ваши документы пожалуйста. Любые из нас. Нет. Полицейский остановил, я с вами разговариваю. Проводится фитраційний запад. 35-ая статья. Если у вас противник из них не Смотрите. Вам почитать? Почитайте, пожалуйста. Что почитать? 35 статью открыть? Почитайте. Так потому что вы только на 35 статье можете меня остановить. И все. Так я вам прочитаю. Там 11 пунктов. Может, все 11. Я, не да я не буду прочитывать, вы должны знать наизусть. Так, прочитайте, пожалуйста, вы же запропоновали, я прочитаю, прочитайте, пожалуйста, 35-ю статью. Ну, я вообще-то ну, с полицейским беседую. А я на, вами разговариваю. Э, э, на... Мы все разумные. Да, Нам не надо, мне разум. Ну, что значит, вам не надо? Ну, вы меня остановили. Нам треба, а вам не надо, да? Не, подождите, давайте по закону. Вы меня остановили? У вас на нас... 35-й статье. Документы. Я показывайте, думал, что показывайте что, ваше посвящение. Что заходы. Не пей вода, Иван Володимирович. ноль один один восемь шесть четыре. Дисней до пятнадцати 26

я проехал, я проехал пол Украины так. и приехал домой в город сюда, войсковый. домой, а? Войсковый. А? Да ну это какая вам разница? Я проехал войсковый. 1300 километров войсковый. и приехал домой, домой, и вы меня здесь останавливаете незаконно. Мне это, ну, я люблю только по закону. Видите, есть стационарные блокпосты? Я знаю, на, на них должны быть документы. На, а на, на блокпосты а так и я с вами не ссорюсь. а мобильный блокпост это незаконно ну, у, у вас комплекс? нет закона мобильный блокпост нет такого Kobe, well, я... <с <с нет у вас есть документы на мобильный блокпост у меня нет. ну так пока у вас, у вас должны быть документы на мобильный блокпост ну и все у вас незаконный мобильный блокпост вы стоите незаконно незаконно Документы на мобильный блокпост есть у вас? Вы должны там вписаны быть. Нет, и все. Ну, а какие дальше основания? Вы не имеете права меня останавливать. Не имеете. И все. Молодой человек. Да. Молодой человек. Понимаете, дома меня останавливают. Я пол Украины проехал. Вам есть что переживать? Нет, вы... абсолютно Просто я хочу домой к детям Ладно, <laughs> Не, я буду показывать Мы документы Только дорогие. на законных основаниях И все Только так Все должно быть по закону По закону? Да. Не, я на Узбеке стою, все в порядке Я же не, пос... не... не посредине дороги Мы долго так будем стоять. Я за затриманный. Нет? Все, до свидания. Спасибо. Вы сейчас на мобильный телефон зафиксировали обличие сотрудника Службы безопасности Украины. В связи с чем я вас вымагаю выдалить данный видеозапись. Я снимал полицейского. Когда попал А вы могли бы не подходить сюда. Вы не чуете меня? Смотрите. Снимать я имею право все, что касается меня. По закону Украины по... Обличия, не фиксировать... по закону Украины я не, я не, не имею права а, а, это все опубликовывать в соцсети. Я ж не знаю, вы это А если в соцсети опубликую, тогда СБУ приедет ко мне. Без проблем, я. Ну вы не приедете, в место. если я задержан, составляйте протокол. По новой